Добрый день, уважаемые покупатели. Меня зовут Сергей, я продавец-консультант магазина 100 печей. Мы предлагаем современные системы дымоходов, банные печи, отопительные печи, камины, которые делают вашу жизнь теплой, уютной и здоровой. Сегодня я вам хочу сделать небольшой обзор печь-камин Сибирь 15. Печь-камин Сибирь 15 представляет собой достаточно большой и мощный камин, уже готовый к установке. Это модель угловая, мощностью 15 киловатт. Имеется 3 огнеупорных стекла, за счет чего пламя будет наблюдаться со всех сторон. Что мы можем заметить, что в этом камине? Есть подача воздуха в топку, есть регулировка обдува стекла. Эта регулировка еще позволяет подавать вторичный воздух. Одно из преимуществ этого камина, то что в топке имеются 2 трубки, которые подают вторичный воздух. Тем самым горение у нас увеличивается, процесс горения. Здесь еще есть удобный зольный ящик, чтобы обслуживать его. Чугунный колосник. Так, добрый день. Меня зовут Александр. Я являюсь покупателем данного камина. Покупал его полгода назад. Как раз вот услышал. Сергей, спасибо вам за помощь. Неожиданно. Да, в поиске как раз искал камин себе мощный, экономичный, такого размера. То есть все супер, меня все устроило. Сейчас вот пришел как раз аксессуар подбираю для данного камина. Все, спасибо вам. Отлично, магазин супер. Огромный ассортимент. Всем советую, спасибо. Вот непосредственно покупатели, реальные отзывы. Ну, больше мне нечего уже добавить. Приходите к нам в магазин, будем всегда рады вас видеть. Работаем мы без выходных с 9 до 6. До свидания.